Для удобства фиксации на голове на затылочной части используется храповик, за счет которого можно затянуть каску на затылке, либо ослабить, в зависимости от размера головы. Оснастка каски предназначена для амортизации головы от воздействующих ударов на каску и содержит оснастка храповик для того, чтобы мы могли сделать потуже и послабже. Также внутренняя часть оснастки за счет элементов можно ее посадить больше вглубь оснастку, либо наружу, в зависимости от параметров головы. Если каска содержит подбородочный ремень, его обязательно нужно применять и застегивать. Далее мы регулируем храповиком надежность крепления каски на голове, и все. Теперь мы готовы к работе. Безопасной вам работы в надежных касках. Если обучение, то в Академике.